вы, наши садоводы и огородники. Вы знаете о том, что вот в городе, наверное, вернее даже не в городе, а в целом по Украине, наверное, единственный город Бердянск, который установил для себя такой праздник. И мы с вами встречаемся здесь, празднуем, благодарим за труд. Вы рассказываете о своих достижениях, истории, которая началась очень и очень давно, ваша история вашего клуба замечательная. Мы всегда рады вас видеть и благодарны от имени, от всей власти нашей. Мы благодарны вам за то, что вы принимаете самое активное участие в наших выставках. И мы всегда, всегда приглашаем вас в состав оргкомитета. У нас всегда присутствует ваш председатель в этом. И большое, большое вам за это спасибо. Потому что это дело надо любить. Это большой, большой Труд, и вот когда этот труд получает реальное воплощение в виде сбора этих э, всевозможных там э, <соспорядок> не не нет, я имею в виду плодов там <соспорядок> да яблоки, груши, виноград там другие корнеплоды, вы знаете это просто замечательно. Я одно время э, так получилось, что как-то вроде бы думал, ну что там то дача, да, ну что там тот огород, ну приехал, копнул там Выкопал, посадил, и вот посадишь. Вроде бы все сделал правильно. Проходит время собирать нечего. Или там виноград, побрызгал, вроде как я обрезал все правильно, посмотрел к соседу, пошел там. Он мне показал, вот тут надо, значит, тут оставить две почечки, там надо порезал, все. У него виноград ломится, значит, это. А у меня там две несчастные. Но все равно рада, все равно вырастила после того, как ты что-то это сделал. Поэтому это надо любить, конечно. Мы любим на столе вот так, что лежит, покушать, а часто не задумываемся о том, что для того, чтобы кто вырастет, надо огромный-огромный труд. И я вам хочу сказать за это большое-большое спасибо. Хочу единственное пожелать вам, ну, то, что здоровье, то, что благополучие, то, что все, что задумано вами, у вас получалось, вот, я бы еще хотел вам пожелать, чтобы вы свои ряды, ряды привлекали больше молодежи. Вот. Но я понимаю, я понимаю, что молодежь у нас возраст идет от 50 и выше, это уже можно считать молодежью. Вот. Поэтому привлекли, ну все, значит, это правильно. Поэтому успехов вам, успехов, еще раз успехов. И спасибо большому вашему клубу за то, что вы так пропагандируете свои достижения, показываете, чем вы занимаетесь, рассказываете о своем хобби, а это ваше так сказать увлечение. И это является примером для тех, которые еще раздумывают, заняться мне этим или нет. Ну, такова наша жизнь. Но мы стараемся всегда помнить о вас, всегда, пусть это не так часто мы вас вспоминаем, но помним о вас и хотим, вот пользуясь этим моментом, я вижу у вас появились здесь вот, значит, плоды. Эти, не плоды, а плоды, наверное, на ваши изделия. Наверное, не только к чаю, к чаю еще что-то у вас, наверное, есть. Поэтому я предлагаю вам поднять рюмочку за ваше успехи, здоровье. Ничего, только чай. Трезво образ жизни. Ну, это очень хорошо. Ну и давайте я все-таки хочу перейти к такому торжественному моменту и хочу сказать о том, что у каждого, в, у каждого, у каждого общества или у каждого коллектива, там, клуба, команды, организации, Должен обязательно быть лидер. Должен быть тот человек, который организовывает, собирает, больше некоторых бегает, переживает, интересуется, и это э, является свидетельством того, что клуб существует. Потому что от этого очень много. Как говорят, есть футбольная команда, есть тренер. Да? Нормальный тренер и команда существует. Нету тренера, и команда разбежалась. Все. Так у вас есть своя команда, есть свой э, лидер. И лидер этот, уважаемый в городе человек, Владимир Иванович Лановейчик. И я вам хочу сказать, что в этом году, в этом году мы его наградили почетным орденом Миста. Вот этот орден у нас сегодня является высшей городской а наградой. И я так думаю, что мы его поздравим. Пожелаем вам всего самого самого. Я несколько слов скажу. Я понимаю так, что эта награда, это у меня не только за клуб садоводов, не только, но за всю мою предыдущую деятельность. А я всегда стремился быть полезным для, и сделать для людей все хорошее, для людей, для своего завода, для общества. Пусть это будет безвозмездно, но я всегда старался. Я получаю ее и в клубе. Считаю, что это не только моя награда, а что это и награда внесли в ее получение свой труд члены нашего коллектива, клуба Соруда. Почетная грамота городского головы награждается Алексеева Марина Константиновна. На популяризацию клуба садовода нагородница активная участия в подготовке проведения городской выставки, посвященной 70-летию города Квильянского. Грамоты городского головы награждается Сальшанская Лилия Александровна, советник президента. Да, да я с удовольствием подойду. Это наша да, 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 награждается Антонина Демидовна Сира. Боже еще раз хочу вам пожелать всем огромного здоровья, личного счастья, успехов, благополучия, чтобы вас всегда окружали ваши коллеги, друзья, чтобы родные были всегда рядом с вами и в трудную минуту всегда вам помогли. В общем, всего самого-самого вам хорошего. Виталий Иванович, можно случай, что вы находите в нашем коллективе пожелания дать одно. Конечно. Мы раньше подавали много предложений по улучшению работы города, значит, солодческих товарищей. Но мы не чувствуем, что что-то внедрило. Все-таки пожелания в дальнейшем тоже будем подавать предложения и желательно на, на, на них обращать внимание. Хорошо, да, да, Хорошо да, Владимир да, да. Я вам хочу сказать, у вас тут есть... Э, да, ваше доверие, да. Я сейчас доверим. красиво подбираю да, слово, сказать, как казачок, не казачок. Да, да. То есть ваш представитель. Да, так что давайте, он у нас в этом отношении, человек, и что? Я прошу прощения, Минуту. меня тут... Я хотел что? А, Владимир Иванович, Сейчас прямо можно уже открыто на заседании Громадской Рады при Мешком Голове включать эти предложение. Да. Прямо уже засчитывать на Громадской Раде. Воробьева Голова Рады, я всегда рады. Но вы поняли правильно? Потому что то, что мы подаем с вами, мы... А я стою, да? будет торжественно, очень... заседание. И все видят это

С удовольствием, с удовольствием.